подняла вопрос, что в свидетельском сельском совете отсутствует э, детский садик. Целесообразность а -а -а. открытия детского садика в чем? Что в селе, на сегодняшний день от 3 до 5 лет 72 детей, если два ребенка. На этой территории 18 детей, в центре 40 и дальше во второй школе 28. Был Эдуард Леонидович здесь, и он поднял вопрос перед районным так. Да, понял, вопрос. Да, вопрос о целесообразности, как э, получится в трех школах в одной группе, получится в одной школе, это будет решаться уже в дальнейшем по финансовой стороне вопроса. Сегодня мы предлагаем в первой школе, вот в этом кабинете, мы вчера смотрели, вот сейчас мы зайдем в этом кабинете, вход отсюда с коридора, чтобы не мешать учебному процессу, разделить эту комнату, тут больше 40 квадратов. Сорок четыре. Значит, разделить эту комнату пополам, и вход, чтобы с этой стороны. Есть пищеблок, нормально работает котельная, крыша не протекает, школа светлая, просторная. Само место, вы видите, какое красивое место. Рядом церковь, рядом медпункт, все, все рядом. И есть желание, педколлектива, я так понимаю, чтобы здесь у нас был детский садик, группа. Так, опять коллектива? -а -а. Кроме того, еще выражаю мнение ну, всех родителей и всех коллективов, Виктор Иванович, кто здесь здесь есть, уж. Нам, нам, очень нужна хотя бы по 2-3 часа группа подробного дня. дня. Почему? Значит, преподавание опять же на украинской мове, родители все владеют больше российской мовой, очень сложно идет подготовка домашнего задания. И не только здесь, это первая сторона вопроса. Вторая сторона младшая и средняя класса заканчивают обучение давно, на 2-3 часа раньше, чем э, старшеклассники. И они где-то здесь гуляют. Э, есть РКЦПО, или как? я глубоко уважаю всех, кто там трудится. И что, ну, нет, может быть, если не получается за счет основных часов, может быть, через РКЦПО. А? У вас нету, РЦПО. есть тут работник РКЦПО? Есть. Четыре часа, но у них она не готовит домашнюю, у нее совсем другой профиль, может, давайте как-то... Я не профессионал в этом, но я хочу, чтобы эти дети не бездельничали, чтобы директор школы не снимал их оттуда с верхней перекладины. Я, я, я вас хочу в этот вопрос поставить. Да, пожалуйста. Значит, проходим в кабинет, смотрим кабинет. Первый вопрос. Сколько мест учеников? На, хотя бы 10 На 20. На 20. На 20. Вы не почули, а уже 20-10. На скольки мест школа учеников? 120. Ну, 120? Да. Сколько на сегодняшний день в школе обучается? 50. То есть 50% обучается? Да. Все, поехали дальше теперь. В школе тепло, лимитет. Значит, сразу предлагаем вам обучать, почему, потому что... А подождите, есть план школы какой-то или еще что-то? Есть, все есть. Значит... Это что, что? Объясните, что Значит, это за комната. Значит, давайте, это давайте мы выслушаем то, что вы предлагаете, как вы себе это видите, а потом мы будем вносить поправки. Значит, кабинет украинского языка, но поскольку у нас отдельного кабинета нет для библиотеки, тут сделали, разделили, и тут маленькая. Ну, школьная библиотека, потому что библиотека находилась в этом кабинете, где сделали котельную. Котельная когда-то тут отапливала аж слума. Это было далеко. Ну, потом переделали. Я понял. Значит, вот, норматив, по-моему, если меня не сменять, вот, память по детскому садику, по-моему, 3 метра. Э 9 метров на 1 человек. Нет, ну это не спального. А, нет, не спального. Я говорю за спальное. Вообще даже если приемочная идет. Нет, спальное место, по-моему, там 3,25, что-то такое, 2,75, я не помню и точно. Ну, около до 3, 2, 3, 2, 3. метров. Да. Это спальное 3. место. То есть, если 20 человек, то это порядка 60 квадратных метров. Нужна только спальная комната. Тут, тут, вот это Рядом класс можно было. Yeah. Смотри, это, чтобы, а что вы понимали, чтобы вы понимали. Э, потом игровая, игровая там, по-моему, метр... Вот э, не, игровая, где три, три. Три квадратных 3, метра, 3, метра да, игровая? Да. Это... На одного человека? На, ну, понятно. Ну, да, я же говорю, спальная 2 3. 4. ну, 2 4, спальня, 4 это будет 50, 50 квадратных 4, 4, 4. метров. Девочки, спальня, давайте чай. Группа. Сверху это 3 метра, это 60 квадратных метров. Потом, быть, Витя, э, перед этим должна быть да. раздевалка это отдельное помещение. Должен да, быть, да. Должна быть раздаточная, хотя бы раздаточная Витя. здесь, потому что пищеблок у вас отдельный, и он тоже должен быть разделен на приготовление пищи для, для учеников. Значит, мы тут собрались для того, чтобы это все... Зараз... Нет. Вы не еще почули а чтобы Потом показала, где это можно... Вы, нет, так я, в это, я да. хочу это озвучить, чтобы мы не ходили, как бы, там смотрели, там. Да. То есть, чтобы вот это вот я озвучиваю, какие должны быть примерно помещения, набор помещений, а потом уже с этого идти э, смотреть... Эдуард Владимирович, ну, другое, другое крыло, там что-то может Андрей, быть с той стороны. с вашей стороны, да. с вашей стороны. А, в а, да. да. То есть, обязательно должен быть один выход центральный и второй аварийный. Аварийный. Да. Это обязательно. Потому что, ну, а смотрите, сказать, почему обязательно? Это... Да, это, это... Потому что это будет, скорее всего, называться реконструкцией, так как школа, это есть школа. Это не школа с садок там, и мы что-то там... Это будет называться, скорее всего, что будет называться реконструкция. Реконструкция, под проект на реконструкцию подразумевает под собой, по... По... газку, Это как новое строительство. То есть норматив будет применяться как к новому строительству. Ну, то есть, по, по сути, сути как мы, мы повыше... будем это ремонтировать, но вы проводите реконструкцию, но по законодательству она будет проходить как новое строительство. От нового строительства там совершенно другие требования, чем как, там, к ремонту там, или еще, чему-то такому. С школой. Это один вопрос. Ну, будем исходить, как говорю, что маем, а то маем. То есть здесь нужно будет прорубать вход. То есть здесь какая-то часть, половина здания, это будет э, раздевалка. Потому да, что фойе по есть. Тут туалет сразу ну, Да, за да, да. вход, фойе. Туалет. Да. Да. Тут туалет. Организация да. у вас есть. Да, да. да, да, да. А ну, давайте, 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 У вас здесь водопровод, канализация. Не, ну, лучше, лучше, это сместить туда. Сюда, потом туда, потом туда потому что да, тут можно один валик поставить сюда, один сюда, здесь будет просто вход. Туалет, Делать, детские туалеты в любом случае должны быть отдельно. Это школьные. Да. Это все дети, школа и детский садик должно быть да. размежеванием. Можно? Можно. Почему нельзя? Можно. Там на... я ну, не помню. Ну, ты надо смотреть по по станции, сколько там на санузел нужно квадратных метров на 20 человек, человек. Ты и усадочный потолок. Один и один. Ну, как-то как можно будет... Напишем, что эта группа 15 человек, будет 20. Делать не нужно. Аварийный выход этот детство. Он может быть сообщенный со школы и с детским садом. Ну да. Предыдущим, ну предыдущим, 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 ну, ну, есте, ну, естественно. Но это ну, он же рассчитан, на тренировка на общее количество 120 человек. То есть там 60 человек учеников, и там 20 будет детей, то этого вполне достаточно. Уже плюс, уже не надо рубать из стенки. Ну, 44 квадрата. Да? 44 квадрата, да? 44 квадрата, да? И... А где кабинет, все смотрите, пропозиция такая. А его можно, этот кабинет можно использовать под детский сад? Смотрите, к чему. Я объясняю. То есть здесь будет спальня. 20, 20, 20, 20, 20, 20 А далі може, може там що хочеш сподвигнути його. І ігрову там гратися, і інше. заняти, здесь може поміститься 20 кроватів. <пораз> не то, що поміститься, там по нормативі сколько? Сколько на вирок? Із Чому? це хоче? Уплотнення потім, як по-любому, ділили второй городу, я, я розникрова. здесь необходимо нет, нам нет, сам, нет, нам есть. самое главное чтобы это произошел э, НВК сделать НВК сами. а потом уже это вот не, не так страшно сколько здесь по нормативу для того чтобы объединить этот создатель НВК вот, то нужно как бы сделать выдержать санитарные нормы потом будет 20, если будет 25 детей то я думаю что они не покусают Половина есть так, э, где у вас э, канализация, да? Это у вас по-моему, да, самый другой школы, да? Да. Это все нужно. Так что вы его не будете. Но его надо будет сделать, надо сделать, а то это. Понятно, понятно. Да, вот канализация, водопровод. Потому что здесь у меня начальная классно. Но начальной классы мы проводить не будем. Начальные классы на первом этаже не так и останутся на первом. Нет, так детский садик даже на втором этаже не годится. Я знаю, но мы пройдем. посмотрим. покажем. Вот там у нас вот эти колодцы канализационные. То есть канализация идет... Ну вот отсюда там еще есть лаборатория, это физкабинет. Придется им пожертвовать. Потому что надо, чтобы было отдельно, мы еще можем да. вас не можем по средине штуку поместить, не не понимаете? Не это хорошо, это как бы хорошо. Это как бы хорошо. Мы отдаем физ кабинете, там есть лаборатория. То может быть, как бы там, я знаю, или горшочная, или раздевалка, или что то будет. Вот здесь э, этот кабинет мы тоже отдадим, чтобы было уже это такое, чтобы мы не имели с связи. Правильно. Дальше, конечно, там идет лаборатория, а с этой стороны там когда-то была комната для учителей, для молодых учителей. Можно попасть в помещение? Э, в то помещение? Но мы то помещение, сейчас мы попадем туда, там у нас работник по ремонту. Там мы установили станок в фуальный. В общем, все станки там у нас, поэтому мы туда много денег потратили, пока мы это сделали. Поэтому я бы не имела большое желание отдать, потому что нам не туда потом это все поместить. Но у меня есть другой вариант. Значит, чтобы там не трогать, вот здесь тоже есть у нас читальный зал, вот комната, вот двери, идите отсюда, чтобы не бить, не разбивать ничего. И вот отсюда есть туда, с этой комнаты есть туда, и вот между собой. Здесь сделать через какое-то заборождение, чтобы они от нас были как бы отдельно. И последнее, чтобы они не шли через нас, в лаборатории там окно есть, можно где окно, сделать дверь. Окно не Нет, окно не менялось. Вот. Здесь э -э можно сделать вход. Как раз здесь раздевалка. раздевалка да, тут да, великолепно. Вот здесь тоже тут дверь. эта дверь открывается, туда? заходится туда. Это будет игровая, как бы, со всеми этими бэбэками. Да, находится... Если здесь это будет... А здесь что? Это библиотека, мы прямо все не можем открыть. А не, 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 не я мы эти двери закроем, оттуда будет туда прямо. Да, да, да. Вот, вот здесь, надевал, здесь, а там туалет, А там можно туалет. Здесь перегородка. Вот так вот, о чем? А, а здесь, <связь> канализация, <связь> тем более, есть. Водопровод так, тоже есть. Как раз там. поменяли, ну, да. Великолепно. Тут особого даже особого здесь даже и не надо. Здесь только то, что как Интересно, бы пол сделать. Я прошу сделать и, сделать вот эти. Вот. Нет, я говорю, капитальные работы. Ну то есть, что здесь? Здесь потолок. Игрова спальня. Да, и кровати, пожалуйста, спальня. Тут все.

а это, mm -hmm. Да, вот так сделай, Вот так, так хорошо. есть вас устраивает вот то, что устраивает отсюда убираете да, в... здесь... вы убираете пищи Все, Вы завтра, это самица И вы дочеркиваете, тут себе 9 тысяч оставляете оставляете обеих классы, а тут дочеркиваете просто одну столовую по всех бы... требованиях. Вот я просто спросил, куда она идет. Или туда, но судя по трубам, она вроде как... Туда, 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 туда да. Да, идет. Туда, а это отопление идет. Да. отопление, Как? Не у нас по... нормально. По... Там, да? там позволяет? Там да, они позволяют. за поставь выход. Там все позволяет. Вам нормально? Да, стоит. Да мне, не ради бога, мне... Кто позволяет вас до что ты в школе стоит? с этой стороны. Поэтому а, вы, chưa, что, а что в, я в сначала и спросил, чтобы был бы в вы, а, в, а, а что это, вы А что неприятно Но, Виктор Иванович, мне надо как бы... Я думаю, тут два класса. Я понял, я думал, два класса. На тут класс? Один, а один. А шел один и что у вас, Понятно. А у китайского не будет, ни чтобы я вот думала, что тут два класса, и то есть она вот той корпус полностью улетает. Так, все, я ясно. Тогда мне нужно тут один класс и столок. Допустим, столок, еще блок и один класс. Ну, okay. Два класса. Один класс. Один класс, да. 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 Все у нас. Что не хватает, не да? Хватает. Ну да, мне по-любому требовалось. Вот а, ну, я что. Да. для Владимира, Владимирович, вы не дай сюда, че не? Если они хотят, они сейчас сделают один класс. Вот там. От векна и до дверей, которые не попадают. А от векна сделать вход в класс. Откройте тут. Откройте тут надо не трогать. Если пристраивать, то нужно от, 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 угла. не там делать. А Я что, от угла? Тут это раз. Электрики приедут, у них линия электропередач. Может, да, согласен. Тут Но такой. Не надо такое высокое, чтобы не, не, не. А не за это, за... Это, я имею в виду, что вот под эту линию. Ага. Под эту, эту, линию там столбы, они как бы при а